Друзья, всем привет! Эта рекомендация будет полезна абсолютно каждому заказчику. Какой вид остекления выбрать на балкон или лоджию? Если есть возможность, то лучше, конечно же, ставить пластиковые окна. Они более функциональные, герметичные и у них лучше теплошумоизоляция. Но если такой возможности нет, рассмотрите вариант пластиковых окон, но с одним стеклом. Это будет намного лучше, чем любые алюминиевые раздвижные окна. Вес конструкции в этом случае будет тоже достаточно приемлемый.